следуйте за мной. Василий Островский. Никитин. Больше. Подальше. Пригородный колледж. Номер 6056. Москва. Пушкина. Отправиться. 18:12. Со второго пути. Только проследует соседний столб. Следующая остановка Ярославский вокзал. Осторожно, время выживает. Уважаемые пассажиры, обращаем ваше внимание, что поскольку маломобильных пассажиров пригородных сообщений осуществляется первый вагон по ходу движения Москва, Ярославский вокзал. Москва, отправиться 18:13. Со второго пути. Никитин. Тренд. Пушкина. Уважаемые пассажиры, пригородный поезд. Номер 6050. Уважаемые пассажиры, пригородный поезд. Номер 6570. Москва. Пётрово. Отправиться. 18:20.